ты знаешь, этот электронный микроскоп самый большой на восточном побережье. Кто это юная леди? Знакомься, мой отец Норман Осборн. I thought I saw the devil this morning. Тебе стыдно за то, кто ты есть? Мне не стыдно за то, кто я есть. Drop of rum on my tongue. Но что, Хэри? Я ведь не часто тебе помогал, верно? Поздравляю. Я тобой горжусь. Папа, эта девушка дорога мне. Хэри, умоляю, посмотри на нее. Я люблю тебя. Спасибо, что за меня заступился. Если я когда-то и был счастлив, то только в те моменты, когда мы оставались вдвоем. Только с тобой я мог снять все эти маски, за которые ты встретил с самого детства. Твой пафос, цинизм, самовлюбленность. Похоже, я смог разглядеть за этим нечто большее. Разряд. Ему нарушение памяти. Воспоминания о несчастном случае обо всем, что недавно с ним происходило, стерты. Хэри, голову разбил. Мой отец. Ну, номер, верно? Это все так странно. Я тебя узнал. Ну как ты? Мы любим тебя. Такое ощущение, как будто я куда-то надолго уезжал, а теперь я дома. Я был прав насчет нее, насчет Питера и вообще всего. Питер, ты убил моего отца. Твой отец был дорог мне. Что ты с ней сделал? То, чего не сделал ты, оказался рядом. Я всегда ее любил. Ты же знаешь, она не знает, кто ты. Она меня хорошо знает. А ее поцелуй был таким же, как в прежние времена. Этот вкус... клубники. Ты убьешь меня, как убил отца. Я устал тебя разубеждать. Ты отнял его у меня. Он тебя презирал. Ему было стыдно за тебя. Хэри, мне не одолеть их обоих. Нужна твоя помощь. Ты не смеешь меня просить. Уходи. Позвольте сказать, сэр, то, о чем никогда не говорил. Я знаю, вы защищаете честь отца, но без сомнения он погиб от своей собственной руки. Он любил тебя, и это главное. Я любил вашего отца так же, как люблю вас, Эли. Как любят вас ваши друзья. У вас славные друзья. Прекрасные друзья. Жизнь за них одна. И пришел. Ты мой друг. Лучший друг. С чем бы нам ни довелось столкнуться, какие бы чувства ни бушевали в душе, у нас всегда есть выбор. Учил этому мой друг Хэри. Он выбрал лучшее, что было в нем самом. От нашего выбора зависит то, какими мы станем. И мы всегда можем выбрать правильный путь. Хэри. Я причинил тебе боль. Ничего, Питер.